себя на эту сцену под ваши аплодисменты. Спасибо. Галина Иванова! Встречайте! Здравствуйте, всех нас с праздником. Нравится кому-то это или нет, то я буду продолжать свое творчество в направлении с мифов древних славян. Поэтому сегодня я прочитаю своего любимого Руда. И еще одно новое стихотворение, но, к сожалению, я его еще не выучила. Поэтому буду читать по шпаргалке. Род. Мы не рабы с тобой, мы дети рода. Род наш отец, начало всех начал. Единый бог славянского народа, который нас с любовью создавал. Давным-давно в глубокой тьме вселенной от вспышки золотой зачался мир. Случилось чудо, и над мертвой бездной животворящий разлился эфир. Пронзил он все, и время, и пространство, во все концы метая брызги звезд. Так началось повсюду рода царство, так стало быль, и все, что есть, сбылось. Вот свет и тьма, вот черный цвет и белый, дуальный мир, вот мать сыра земля, сварок объединяет все умело, в объятиях единая петля. Едино все, что есть на этом свете, едины воздух, воды и поля. Кто есть вокруг, все это рода дети, что есть вокруг, то род вершил с нуля. И потому малейшая травинка, букашка, камень, дерево, река, все это свято, чисто, как слезинка, всего касалась родова рука. Родник, природа, родина, порода, во всем есть прародитель род. Славяне, помните родного бога, чтоб вас никто рабом назвать не смог. Ибо в последнее время меня пробило, я много стихов написала, я их еще просто не выучила. Дождь Бог. В преданиях нашего народа, там, в направлении на восток, в большой стране тепла и света счастливо царствует Дождь Бог. Из золота дворец богатый, а окна в нем из хрусталя, всегда щедра и плодородна в краю том матушка-земля. Дождь Бог на троне восседает, прекрасен лик и ясен взор. Его пурпурные одежды сияют на весь царский двор. По обе стороны от трона сидят две ясные зари, расчет свой кудри брату, его две верные сестры. Одна Дождь Бога провожает в небесный утренний полет, другая с радостью встречает, когда под вечер повернет. На колеснице выезжает Дождь Бог на небо каждый день, и ярким солнцем освещает всю землю, оттесняя тень. Дождь Бог приносит людям радость, здоровье, счастье, красоту, богатство, славу и удачу, осуществленную мечту. Он Бог, дающий изобилие, князей он предок и царей. Так пусть же вечно славен будет прапраотец русских людей. Галина Иванова! Спасибо большое, Галя. Хотелось бы...